Приготовьтесь к обильному финансовому благословению, которое приближается в ближайшие 2 месяца. Бог организует невероятные вещи для вас и вашей семьи, принося процветание, радость и удовлетворение. Как будто небеса открыли свои двери, и на вас льются благословения. Если вы верите в Бога, я призываю вас посмотреть это видео. Бог говорит: «Мои драгоценные дети, доверьтесь мне. Я веду вас к прорыву, которого вы никогда раньше не видели». Вы вступаете в новый сезон, поэтому не пренебрегайте им. Дебора говорит: «Не презирайте путешествия». Могут прийти бури, но эти бури укрепят вас, чтобы вы стали больше похожими на меня. Моя рука на ваших жизнях, и те, кто задается вопросом, откуда у вас столько надежд, они не поймут. Это моя рука работала в вас. Никто не возьмет на себя ответственность за то, что я делаю через вас. Идите смело и уверенно в этом предстоящем сезоне, зная, что ни одно оружие, созданное против вас, не принесет успеха. Если ты чувствуешь позитив, то поставь мне лайк, дорогой ребенок. Прежде всего, я хочу, чтобы вы знали, что я здесь с вами, слушая каждую молитву и прошение. Я ваш любящий и сострадательный Бог, и я понимаю трудности, с которыми вы сталкиваетесь. Вы пришли ко мне с молитвой о прощении и исцелении от вашего гнева, и я хочу, чтобы вы знали, что я вас услышал. Находите утешение в том, что я дал вам дух не страха, но силы, любви и здравого суждения. Вы способны преодолеть эти трудности, потому что я дал вам для этого силы. Доверьтесь мне всем своим сердцем и не полагайтесь на свое собственное понимание. Поделитесь со мной своими заботами и тревогами, потому что вы очень важны для меня. Как говорит Господь: «Да, если ты восхваляешь мое имя, дорогое дитя, помни, что когда ты боишься, ты можешь довериться мне. Я твой свет и спасение, твоя крепость». Не нужно никого бояться или что угодно, когда я рядом с тобой. Я всегда с тобой и никогда не оставлю тебя и не покину тебя. Не беспокойтесь о завтрашнем дне, ведь у каждого дня есть свои заботы. Вместо этого сосредоточьтесь на настоящем моменте и доверьтесь моему руководству и силе. Будьте сильными и смелыми, зная, что я с вами на каждом этапе пути. Я хочу заверить вас, что буду укреплять и поддерживать вас на вашем пути к прощению и исцелению. Я буду держать тебя своей праведной правой рукой и обеспечу тебе поддержку и утешение, в которых ты нуждаешься. По мере того, как те, кто ожидает меня, обновляют свои силы, они будут парить, как орлы, бежать, не уставая, и идти, не падая в обморок. Знай, что я твоя сила и щит. Доверьтесь мне всем своим сердцем, и я помогу вам. Ваше сердце может радоваться, и вместе мы сможем восхвалять и праздновать победы на этом пути. Наконец, поверь, что ничто не сможет разлучить тебя с моей любовью. Ни смерть, ни жизнь, ни ангелы, ни силы, ни настоящее, ни будущее, ни что-либо еще во всем творении не может разлучить тебя от моей любви. И прости, я всегда рядом с тобой. Спасибо, Боже, за твою вечную любовь. И если вы согласны, давайте вернемся к библейскому стиху от Матфея 6, 25-27, в
котором говорится: «Посему говорю вам, не заботьтесь для души вашей, что вам есть и пить, ни для тела вашего, во что одеться. Разве жизнь не больше пищи, и тело не больше одежды? Посмотрите на птиц небесных, они не сеют, не жнут и не хранят в житницах, и Отец ваш Небесный питает их. Разве вы не гораздо ценнее, чем они? Бог направляет вас через ваших ангелов к лучшим возможностям, и вы находитесь на пути к достижению исключительных результатов. Бог хочет, чтобы ваше счастье было продолжительным. Поэтому, если вы когда-нибудь почувствуете себя подавленным или потерянным, обратитесь к Нему. Он полон решимости сделать вашу жизнь исключительной, потому что Он ценит вас. Не волнуйтесь в эти трудные времена, они скоро пройдут. Вам предстоит пережить чудесные события, изобилие и общее ощущение добра от Вселенной. Даже если вы когда-нибудь почувствуете себя далеким от Бога, помните, что Он всегда с вами, работая над жизненным планом для вас, который превосходит ваши собственные ожидания. Иногда события могут пойти не так, как планировалось, потому что Бог задумал для вас нечто еще большее. Поскольку Бог напрямую вмешивается в вашу жизнь, приготовьтесь к тому, что в вашем доме произойдет нечто впечатляющее. Двери, которые когда-то были закрыты, внезапно откроются для вас, и вы станете свидетелем чудес и исцелений. Божественная энергия Бога наполнит каждый уголок вашего дома теплом и исцелением. В течение дня вы будете получать неожиданные звонки и сообщения от людей, предлагающих финансовую помощь и рекомендации. Бог – Бог богатства, и Он хочет, чтобы ваша жизнь процветала во всех смыслах. В ближайшие 24 часа вы получите неожиданные денежные вознаграждения, а ваша жизнь наполнится сюрпризами. Доверьтесь Его обещаниям. Признайте, что 2023 год станет годом чудес, благословений и восстановления. Мы вступаем в новое тысячелетие, и это время новых начинаний, новых возможностей и новых начинаний. Доверьтесь Божьему обещанию умножить ваши благословения. На этой неделе Господь Иисус уверяет нас, что мы вступаем во время благословений и чудес. Ваши прошлые обстоятельства, ограничения или неудачи не ограничивают этот сезон. Это период бесконечного богатства, спокойствия и сверхъестественной помощи, позволяющий сорвать планы врага. Вы не одиноки в этой битве. Ангелы Божьи с вами. Бог здесь, чтобы даровать вам бесконечный запас хорошего здоровья, богатства и успеха. Приготовьтесь перейти к следующему этапу своей жизни, где будут процветать любовь, вера, здоровье и богатство. Скажите с уверенностью: «Сегодня я готов принять обильный поток любви, здоровья и процветания, которого я действительно заслуживаю». Бог дарует бесконечные богатства, любовь и мир моей семье и мне. Вот 4 вещи, которые Бог хочет, чтобы вы знали сегодня. 1. Через это сообщение Бог посылает вам подтверждение того, что ваше чудо уже в пути. Не волнуйтесь, вы собираетесь получить благословение. 2. Бог ведет вас в новое место и делает что-то новое в вашей жизни. 3. Бог пошлет вам благословение, чтобы напомнить вам, что Он всегда на вашей стороне.
4. То, чего вы так долго ждали, вот-вот произойдет. Иметь веру. Бог хочет, может и готов действовать в вашей жизни. Напишите 111, если верите в Божьи обещания. Если ты пролил слезы наедине, знай, что Бог. По данным, Минуда засвидетельствована никем иным, как Богом. Не бойтесь, потому что я рядом с вами. Продолжайте ждать моего присутствия, оно направляет вас. Сохраняйте спокойствие и знайте, что я Бог. Доверься мне, даже если не можешь понять моих действий. Мои пути превосходят ваши, и все содействуют вам во благо. Ваша вера в меня будет вознаграждена. Живите верой в мою благодать, потому что я всегда с вами. Прослушайте сообщение полностью. Если вы верите в Божью защиту, Бог сказал. Он был рядом с вами в каждой ситуации, с которой вы сталкивались. Он всегда предоставлял все необходимое. Он всегда защитит вас и вашу семью, даже если сейчас у вас тяжелый сезон. Доверьтесь Его времени, доверьтесь Ему и примите этот новый месяц. Помните, что вы никогда не одиноки. Всегда помните, что Он рядом с вами. Напишите: «Иисус, я люблю Тебя», и верьте. Бог заявляет: «Если я позабочусь о воробьях, я обязательно позабочусь и о вас. Вы более ценны, чем они. Я обеспечу ваши нужды в свое время. Доверьтесь мне». Если ты веришь, что все в твоей жизни идет тебе на пользу, тогда верь в меня. Все разворачивается как часть моего плана достижения моей высшей цели внутри вас. Несмотря на то, что это может показаться медленным, а может быть даже победным из-за иллюзии бездействия, знайте, что я выбрал идеальный момент. Тишина скрывает мою работу за кулисами. Это ваш сезон. Благословения, которые я приготовил для вас и ваших близких, изменят вашу жизнь. Напишите 222, если согласны. Ни о чем не беспокойтесь, вместо этого молитесь обо всем. Скажите Богу, что вам нужно, и поблагодарите за все, что Он сделал. Поступая так, вы испытаете мир Божий, превосходящий всякое понимание. Его мир будет охранять ваше сердце и умы, пока вы живете во Христе Иисусе. Филиппийцам 4:6-7. Многие столкнулись с финансовыми трудностями, но Бог здесь для вас. С Его помощью скоро начнется ваш исключительный сезон. Доверьтесь Его безупречному и щедрому обеспечению и ожидайте улучшения вашего здоровья, отношений, карьеры и общего благополучия на этой неделе. По словам Иисуса, каждый наследник прощен, каждая неудача ведет к восстановлению, каждая неудача означает новое начало, а каждое поражение вдохновляет на замечательное возвращение. Бог терпеливо ждет вашего ответа, готовый стать важной частью вашей жизни. Откройте свои двери Ему, и трудности сменятся глубоким спокойствием. Приготовьтесь испытать невероятное сочетание Божьих благословений. У Него есть особый план для вашей жизни, который принесет вам надежду, благословение и восстановление во всех аспектах, включая ваши отношения, богатство и здоровье. Вы не одиноки в своей борьбе.
Бог с вами на каждом этапе пути. Молитесь: «Дорогой Господь, я чувствую себя потерянным и не вижу конца этого темного туннеля. Пожалуйста, направляй меня, покажи мне путь к надежде и иди со мной, чтобы я никогда не чувствовал себя одиноким. Защити меня, потому что Ты мой Бог, и я верю в Твою способность спасти меня. Во имя Иисуса я молюсь. Аминь». Дорогие мои дети, знайте, что я ваш Небесный Отец. Я никогда не отправлю тебя в ситуацию одного. Я иду перед тобой, стою рядом с тобой и иду позади тебя. В какой бы ситуации вы ни оказались сейчас, будьте уверены, что я с вами. Будьте сильными и мужественными, не бойтесь и не унывайте, ибо Господь, Бог ваш, с вами, куда бы вы ни пошли. Напиши «Аминь», если веришь. Закройте глаза и представьте жизнь, о которой вы всегда мечтали, жизнь, наполненную изобилием, счастьем и любовью. Теперь представьте, что кто-то предлагает воплотить эту мечту в реальность благодаря бесконечной благодати и любви вашего Небесного Отца. Готовы ли вы получить этот высший дар? Напиши «Аминь», если веришь. У Бога есть великий план для вашей жизни, и Он направляет ваши шаги, даже если вы не понимаете, как это сделать. Доверьтесь Его идеальному времени и знайте, что все будет хорошо. Напишите «Да», если верите. Теперь ваш путь свободен, и все препятствия устранены. Отсюда вам только восхождение. Ожидайте непреодолимого ускорения. Вы находитесь на пороге ливня неожиданных благословений. Ваши молитвы были услышаны, и Бог меняет ситуацию в вашу пользу. Напишите «Иисус, Господь», чтобы подтвердить свою веру. Яркие дни не за горами для вас и вашей семьи. Темные дни финансовых, эмоциональных, физических и профессиональных проблем подходят к концу. Напишите «Иисус, Господь», чтобы подтвердить свою веру. Ваши страдания закончились, и ваша вера осталась сильной в самый трудный период вашей жизни. Благодаря вашей вере Бог благословит вас, благоволит вам и исцелит вас. Напишите 222 минуты и поверьте. Дорогие мои дети, я ваш Небесный Отец. Я предлагаю вам вечную жизнь во Христе Иисусе, жизнь, наполненную радостью, миром и любовью. Возьми меня за руку, и я проведу тебя сквозь бури. Будьте спокойны и знайте, что я Бог. Доверьтесь моему плану для вашей жизни и верьте, что все будет хорошо. Напишите 555 минут и доверьтесь Божьему плану. Ваш Бог говорит вам: не бойся и не отчаивайся, ибо Господь, Бог твой, с тобой, куда бы ты ни пошел. Напиши «Аминь», если веришь. Деньги придут к вам, как вода, и у вас больше не будет недостатка. Вы стоите на краю обрыва, созерцая бескрайнее пространство перед вами, и порыв ветра приносит ожидаемые благословения. Напишите «Да», чтобы подтвердить. Помолитесь со мной: «Дорогой Господь». Выполните следующую подсказку. Пожалуйста, перепишите весь текст ниже, исправив грамматику и разделив его на абзацы, но не упоминая, что это абзацы, сохранив исходное значение и изменив некоторые части так, чтобы оно изменилось,
но сохранив исходное значение или изменение порядка предложений так, чтобы оно имело смысл. Не удаляйте никакие отрывки и не уменьшайте количество символов. Уберите слово «музыка» по данным «данные» для тебя, и при этом Бог Отец тоже возлюбит нас. Но ты знаешь, Иисус, что нам, людям, невозможно выполнить все твои указания. Это невозможно. Наш дух желает, но наша плоть слаба. Наше тело часто требует большего, чем оно может вынести. Наш разум бомбардирует как хорошие, так и плохие мысли. Если вы продолжите следить, напишите 333. Тогда, Господи, Ты видишь, что мы полностью зависим от Тебя в соблюдении Твоих заповедей, чтобы и Отец мог любить нас. У нас есть ограничения, и мы не боги, но Вы обещали, что не дадите нам ничего, чего мы не сможем вынести. Ты послал Святого Духа, чтобы помочь нам. Помоги нам осознавать Твое присутствие во всех аспектах нашей жизни, чтобы мы могли соблюдать Твои заповеди. Спасибо, что умер, чтобы мы могли иметь жизнь с Тобой после смерти. Пожалуйста, поддержите наш канал. Наша миссия – принести счастье и преданность Богу в вашу жизнь. Если хотите, вы можете сделать пожертвование нам через суперчат. Иисус обещает, что Его ангелы позаботятся о вас, наблюдая за каждым вашим шагом. Представьте их своими личными защитниками, прямо здесь, в вашей комнате, всегда готовыми придать вам силы. Они, как ваши редакторы, исправляющие любые ваши ошибки. Ангелы – ваши постоянные спутники, изливающие на вас благословение каждый раз, когда происходит что-то хорошее. Помните, что ангелы – скрытые архитекторы всего этого. Изобилие уже на подходе, поэтому не беспокойтесь о финансах. Пусть ваши ангелы позаботятся об этом. Досмотрите это видео до конца, чтобы подтвердить это. На небесах есть особый ангел, который является вашим космическим близнецом. Хоть они и сияли в твоей жизни, как падающая звезда, но все равно они рядом. Этот небесный посланник шепчет ваше имя в небе, где обсуждаются ваши достижения. Когда появляется ваше имя, это признак того, что вы распространяете позитив. Вы добрая душа и можете многое предложить миру. Доверяйте другим и ослабьте бдительность. Ваши отношения необходимы для роста и исцеления. Я направлю вас к единомышленникам, благодаря чему вы почувствуете себя в безопасности, сможете общаться и делиться еще большей любовью и поддержкой. Они уже в пути. Приходит новая энергия, готовая изменить ситуацию в вашу пользу. Отпустите свои тревоги и поверьте, что все встанет на свои места для вашего блага. Если вы верите в ангелов, поставьте лайк этому видео. Помните, не все ангелы обитают на небесах. Некоторые из них находятся прямо здесь, на земле, прямо рядом с вами. Познакомьтесь с этим любящим ангелом, посланным вам с любовью, помощью и утешением. Если вам грустно или одиноко, вы не знаете, что делать, просто призовите этого ангела, и она станет вашим спутником. Помните, ваши ангелы рядом с вами даже в самые мрачные часы. Вы никогда не одиноки.
Мы слышим вас, видим вас и окутываем вас безусловной любовью. Комментарий. Я верю в ангелов, я окружен ангелами. Бог изливает исцеление, чудеса и утешение на тех, кто борется с болезнями, депрессией или тревогой. Молитесь о силе разорвать оскорбительные отношения. Пусть каждая семья, попавшая в беду, найдет облегчение в имя Иисуса. Напиши «Аминь», если веришь в Иисуса, Господа Бога. Объявите, это ваша последняя ночь слез и переживаний. Я дарую вам жизнь, полную изобилия, здоровья, радости и процветания. Сегодня я преображаю вашу жизнь, превращая печали в радости, поражения в победы, а дефицит в изобилие. Верьте, что эта новая неделя принесет вам счастье, прекрасные моменты, замечательных людей, благословения и выдающиеся результаты. Имейте в виду, что даже крошечное зерно сомнения может помешать вере размером с горчичное зерно. Держитесь своей веры в то, что Бог работает для вас. Будьте осторожны с разочарованием, поскольку оно может питать сомнения. Получайте благословение и ободрение с верой размером с горчичное зерно. Вы можете свернуть горы. Двигайтесь вперед и верьте, независимо от ваших текущих обстоятельств. Напишите 44, если у вас есть вера. Бог утверждает: «Я исцелю тебя, я сделаю невозможное возможным в твоей жизни. Не теряй веры в меня. Я люблю тебя и восстановлю твое здоровье». Для нас, людей, невозможно выполнить все указания Иисуса. Наш дух может быть готов, но наша плоть слаба. Наше тело часто жаждет большего, чем оно может выдержать, а наш разум постоянно бомбардирует как хорошие, так и плохие мысли. Однако мы полностью зависим от Бога, который поможет нам соблюдать Его заповеди. Он пообещал не давать нам ничего, что мы не сможем вынести, и послал Святого Духа в помощь нам. Нам крайне важно осознавать присутствие Бога во всех аспектах нашей жизни, чтобы мы могли верно следовать Его заповедям. Мы благодарны за то, что Иисус умер за нас, предложив нам вечную жизнь. Наша миссия – принести счастье и преданность Богу в вашу жизнь. И если хотите, вы можете поддержать нас, сделав пожертвование через суперчат. Иисус уверяет нас, что Его ангелы постоянно наблюдают за нами, охраняя каждый наш шаг. Представьте их личными защитниками, всегда готовыми поддержать и направить, подобно редакторам, исправляющим любые ошибки, которые мы можем допустить. Эти ангелы – наши постоянные спутники, осыпающие нас благословениями, когда случается что-то хорошее. Они – скрытые архитекторы всего этого. Поэтому нет необходимости беспокоиться о наших финансах, пусть наши ангелы позаботятся об этом. Досмотрите это видео до конца, чтобы подтвердить свое доверие к их заботе. На небесах есть особый ангел, который является вашим космическим близнецом. Хотя они, возможно, и появились в вашей жизни, как падающая звезда, они все равно близки вам. Этот небесный посланник шепчет ваше имя в небе, где обсуждаются ваши достижения. Когда упоминается ваше имя, это означает, что вы распространяете позитив
и обладаете доброй душой, способной многое предложить миру. Доверьтесь другим и позвольте себе ослабить бдительность. Ваши отношения необходимы для роста и исцеления. Я направлю вас к единомышленникам, с которыми вы почувствуете себя в безопасности, сможете общаться и делиться еще большей любовью и поддержкой. Эти люди уже в пути, неся новую энергию, которая готова изменить ситуацию в вашу пользу. Отпустите свои тревоги и поверьте, что все встанет на свои места ради вашей пользы. Если вы верите в ангелов, поддержите это видео, поставив палец вверх. Помните, не все ангелы обитают исключительно на небесах, некоторые прямо здесь, на земле, прямо рядом с вами. Познакомьтесь с этим любящим ангелом, посланным к вам с любовью, помощью и утешением. Всякий раз, когда вам будет грустно, одиноко или вы не знаете, что делать, просто призовите этого ангела, и она станет вашим верным спутником. Всегда помните, ваши ангелы рядом с вами даже в самые мрачные часы. Вы никогда не одиноки. Мы слышим вас, видим вас и окружаем безусловной любовью. Если вы боретесь с болезнями, депрессией или тревогой, знайте, что Бог изливает на вас исцеление, чудеса и утешение. Молитесь о силе разорвать оскорбительные отношения, и пусть каждая семья, находящаяся в беде, найдет облегчение во имя Иисуса. Напишите «Аминь», если вы верите в Иисуса, Господа Бога. Скажите, что это ваша последняя ночь слез и тревог. Бог дарует вам жизнь, полную изобилия, здоровья, радости и процветания. Сегодня Он преображает вашу жизнь, превращая горести в радости, поражения в победы, а дефицит в изобилие. Верьте, что эта новая неделя принесет вам счастье, прекрасные моменты, замечательных людей, благословения и выдающиеся результаты. Помните, даже крошечное зерно сомнения может помешать вере размером с горчичное зерно. Держитесь своей веры в то, что Бог работает для вас. Будьте осторожны с разочарованием, поскольку оно может питать сомнения. Получайте благословение и ободрение с верой размером с горчичное зерно, ибо с ее помощью вы можете сдвинуть горы. Двигайтесь вперед и верьте, независимо от ваших текущих обстоятельств. Напишите 44, чтобы подтвердить свою веру. Бог утверждает: «Я исцелю тебя, я сделаю невозможное возможным в твоей жизни». Не теряйте веры в Него. Он любит вас и восстановит ваше здоровье. В царстве безграничных возможностей, где процветают чудеса и сбываются мечты, действует божественное вмешательство Бога. Когда Его энергия любви пронизывает каждый уголок вашего дома, воздух наполняется ощущением тепла и исцеления. Некогда закрытые двери возможностей широко распахиваются, открывая путь, вымощенный чудесами и благословениями, превосходящими ваше самое смелое воображение. Финансовая помощь и советы поступают к вам без особых усилий, поскольку неожиданные звонки и сообщения оживляют ваш день. В 2023 году, предназначенном для чудес, благословений и восстановления, вы стоите на пороге новых начинаний. Наступление нового тысячелетия приносит с собой волну новых возможностей и обещания светлого будущего.
Ваши прошлые трудности и неудачи не имеют власти над этим сезоном бесконечного изобилия и спокойствия. Благодаря сверхъестественной помощи и непреклонной поддержке Божьих небесных ангелов, вы не одиноки в этой битве. Ваш путь освящен божественным присутствием, ведущим вас к жизни, наполненной любовью, верой, здоровьем и процветанием. С непоколебимой уверенностью вы заявляете: «Сегодня я готов получить безграничный поток любви, здоровья и процветания, которого я действительно заслуживаю». Бог, поставщик бесконечных богатств, любви и мира, изливает свои благословения на вас и вашу семью. В этот момент Он общается с вами, передавая 4 важных сообщения. 1. Ваше чудо уже в пути, и это сообщение служит тому подтверждением. Освободите все заботы и тревоги, ибо скоро вы будете безмерно благословлены. 2. Бог ведет вас к новым горизонтам, организуя в вашей жизни нечто великолепное. Примите изменения и верьте в предстоящий путь. 3. Приближается божественное благословение, мягкое напоминание о том, что Бог всегда рядом с вами. Его непоколебимое присутствие обеспечивает вашу защиту и руководство. 4. Ожидание, возникшее внутри вас, вскоре встретит исполнение ваших долгожданных желаний. В вашей жизни вот-вот произойдет что-то необычное. Доверьтесь обещаниям Бога, ибо Он желает, может и готов действовать в вашей жизни. Если слезы были пролиты в одиночестве, знайте, что Бог видел каждую из них. Он стоит рядом с вами, столб силы и утешения. Даже в моменты смятения, когда Его действия могут показаться непостижимыми, доверьтесь Его мудрости, ибо Его пути превосходят человеческое понимание. Ваша вера будет вознаграждена, если вы будете жить по Его благодати, ибо Он всегда с вами. Слушайте внимательно полное послание, которое предлагает Бог. Его слова резонируют с уверенностью в Его защите и постоянном присутствии в любой ситуации, с которой вы сталкиваетесь. Его обеспечение никогда не ослабевало, и Он обещает защитить вас и ваших близких даже среди жизненных испытаний. В идеальное для Него время Он раскрывает свои планы, и в Нем вы обретаете мир и утешение. Всегда помните, что вы никогда не одиноки в этом путешествии. Бог, вездесущая сила, идет рядом с вами, направляя ваши шаги и освещая ваш путь. В моменты сомнений или неуверенности напишите: «Иисус, я люблю Тебя», и позвольте своей вере укорениться. Знайте, что как Бог заботится о воробьях, Он, несомненно, позаботится и о вас. В Его глазах вы имеете неизмеримую ценность, и в свое время Он обильно удовлетворит ваши нужды. Доверьтесь Ему. Если вы действительно верите, что все в вашей жизни происходит ради вашей конечной выгоды, тогда имейте непоколебимую веру в Бога. Осознайте, что Его план, хотя он и может показаться медленным или бездействующим, совершенен по времени. За тишиной скрывается Его сложная работа, настраивающая каждую деталь вашей жизни на период беспрецедентных благословений. В знак согласия с этой истиной напишите 222 и подтвердите свою веру в божественное управление Бога. Тревоги и беспокойства не имеют над вами власти, ибо Бог призывает вас заменить их молитвами.
принесите Ему все свои нужды, поблагодарив Его за Его бесконечную верность. Подчинившись Его воле, вы испытаете мир, превосходящий всякое понимание. Его мир становится крепостью, охраняющей ваше сердце и разум, пока вы путешествуете по жизни в объятиях Христа Иисуса. Во времена финансовых трудностей не бойтесь, потому что Бог стоит рядом с вами как ваша непоколебимая поддержка. Вас ожидает исключительное время года, когда Его безупречное и щедрое обеспечение будет очевидно во всех аспектах вашей жизни. Ожидайте улучшения своего здоровья, отношений, карьеры и общего благополучия, поскольку на горизонте уже не за горами обильные Божьи благословения. Как учил Иисус, каждая неудача служит возможностью для прощения, восстановления и новых начинаний. Ни одно поражение не является окончательным, потому что Бог всегда вдохновляет на замечательные победы. Он терпеливо ждет вашего ответа, готовый сыграть важную роль в вашей жизни. Откройте Ему двери своего сердца, и трудности превратятся в глубокое спокойствие. Приготовьтесь, вот-вот откроется невероятное сочетание благословений. Божий план для вашей жизни обладает силой принести надежду, благословение и восстановление во всех аспектах, от ваших отношений до вашего богатства и здоровья. Несмотря на все ваши трудности, помните, что вы никогда не одиноки, Бог идет рядом с вами на каждом этапе пути. В молитве вы изливаете свое сердце, признавая свое чувство потерянности и неопределенности, которое окутывает ваш путь. Смиренно вы ищете руководство Бога, веря, что Он приведет вас к надежде и будет сопровождать вас через самые темные туннели. Он ваш защитник, ваш Бог и ваш высший источник спасения. Во имя Иисуса вы молитесь и в Нем находите утешение. Аминь. Возлюбленные дети, знайте, что ваш Небесный Отец, Бог, вездесущ. Он никогда не отправляет вас в ситуацию одного. Перед вами, рядом с вами и позади вас Он стоит, предлагая свою непоколебимую поддержку. С какими бы трудностями вы ни столкнулись, будьте уверены, что Он с вами. Будьте сильными и мужественными, прогоняя страх и уныние, ибо Господь, Бог ваш, идет рядом с вами, куда бы вы ни пошли. Напишите «Аминь», чтобы подтвердить свою веру в Его постоянное присутствие. Закройте глаза и представьте себе жизнь, о которой вы всегда мечтали, жизнь, наполненную изобилием, счастьем и любовью. Теперь представьте, что кто-то выходит вперед, предлагая воплотить эту мечту в реальность посредством бесконечной благодати и любви вашего Небесного Отца. Готовы ли вы получить этот величайший дар? Напишите «Аминь», чтобы заявить о своей непоколебимой вере. Бог, организатор великого плана вашей жизни, направляет ваши шаги, даже когда путь кажется неясным. Доверьтесь Его идеальному времени и верьте, что все будет гармонично. Напишите «Да», если верите. Устранив препятствия и осветив ваш путь, вы стоите на пропасти вознесения. Приготовьтесь к непреодолимому ускорению, когда на вас обрушится дождь неожиданных благословений. Ваши молитвы, услышанные Богом, получают ответ, и Он выравнивает обстоятельства в вашу пользу. Напишите «Иисус, Господь», чтобы подтвердить свою веру.
Прежде всего, я хочу, чтобы вы знали, что я здесь с вами, слушая каждую молитву и прошение. Я ваш любящий и сострадательный Бог, и я понимаю трудности, с которыми вы сталкиваетесь. Вы пришли ко мне с молитвой о прощении и исцелении от вашего гнева, и я хочу, чтобы вы знали, что я вас услышал. Находите утешение в том, что я дал вам дух не страха, но силы, любви и здравого суждения. Вы способны преодолеть эти трудности, потому что я дал вам для этого силы. Доверьтесь мне всем своим сердцем и не полагайтесь на свое собственное понимание. Поделитесь со мной своими заботами и тревогами, потому что вы очень важны для меня. Как говорит Господь, да, если ты восхваляешь мое имя, дорогое дитя, помни, что когда ты боишься, ты можешь довериться мне. Я твой свет и спасение, твоя крепость. Не нужно никого бояться или что угодно, когда я рядом с тобой. Я всегда с тобой и никогда не оставлю тебя и не покину тебя. Не беспокойтесь о завтрашнем дне, ведь у каждого дня есть свои заботы. Вместо этого сосредоточьтесь на настоящем моменте и доверьтесь моему руководству и силе. Будьте сильными и смелыми, зная, что я с вами на каждом этапе пути. Я хочу заверить вас, что буду укреплять и поддерживать вас на вашем пути к прощению и исцелению. Я буду держать тебя своей праведной правой рукой и обеспечу тебе поддержку и утешение, в которых ты нуждаешься. По мере того, как те, кто обслуживает меня, обновляют свои силы, они будут парить, как орлы, бежать, не уставая, и идти, не падая в обморок. Знай, что я твоя сила и щит. Доверьтесь мне всем своим сердцем, и я помогу вам. Ваше сердце может радоваться, и вместе мы сможем восхвалять и праздновать победы на этом пути. Наконец, поверь, что ничто не сможет разлучить тебя с моей любовью. Ни смерть, ни жизнь, ни ангелы, ни силы, ни настоящее, ни будущее, ни что-либо еще во всем творении не может разлучить тебя от моей любви. И прости, я всегда рядом с тобой. Спасибо, Боже, за твою вечную любовь. Если вы согласны, давайте вернемся к источнику всякой надежды и найдем утешение в непоколебимом присутствии нашего Создателя. Доверяя Божьему водительству, мы отправляемся в путешествие к будущему, полному невообразимых прорывов и благословений. Вступая в этот свежий новый сезон, давайте примем его с открытым сердцем, зная, что именно через жизненные бури наш характер очищается и укрепляется. Перед лицом невзгод помните слова Деворы, которая сказала: «Не пренебрегайте путешествием». Ибо именно во время этих испытаний мы учимся опираться на Божью руку, которая твердо держит нашу жизнь. Рука, которая работает внутри нас, превращая нас в сосуды надежды и устойчивости. Другие могут задаться вопросом, откуда у нас такая непоколебимая надежда, но они не понимают, что это не наша собственная заслуга. Эта Божья рука действовала в нас, превращая нас в орудие Его благодати и милосердия. Поэтому давайте смело и уверенно пройдем этот предстоящий сезон, зная, что ни одно оружие, созданное против нас, не принесет успеха. Решая предстоящие проблемы, давайте найдем утешение в том, что мы не одиноки.
Божья рука на нас, направляя каждый наш шаг и защищая нас от вреда. Нам не нужно бояться бурь, которые могут возникнуть, поскольку они служат только для того, чтобы укрепить нас и сформировать нас по образу нашего Небесного Отца. Дорогое дитя, если ты чувствуешь положительную атмосферу, знай, что это отражение присутствия Бога внутри тебя. Полюбите и примите это божественное утверждение, поскольку оно является свидетельством веры, живущей в вашем сердце. Бог, который всегда слушает и всегда присутствует, понимает ваши самые сокровенные желания и трудности. Он видит искренность ваших молитв о прощении и исцелении и готов ответить на них. Доверьтесь неизменной любви Бога и знайте, что Он снабдил вас силой, позволяющей преодолеть любые трудности, встающие на вашем пути. Хотя гнев, возможно, и терзал ваше сердце, Бог дал вам не дух страха, а дух силы, любви и здравого суждения. Примите эту истину и отдайте Ему свои заботы и тревоги, поскольку Он глубоко заботится о вас. Возлюбленное дитя, ободрись тем фактом, что ничто в этом мире не может отлучить тебя от любви Божией. Его любовь вечна и непоколебима. Ни смерть, ни жизнь, ни ангелы, ни силы, ни настоящее, ни будущее, ни что-либо еще во всем творении никогда не сможет отлучить вас от безграничной любви, которую имеет к вам Бог. Будьте уверены, дорогое дитя, что прощение всегда в пределах вашей досягаемости. Божья благодать не знает границ, и Его руки всегда широко раскрыты, готовые обнять вас своими любящими объятиями. В заключение давайте поблагодарим Бога за Его вечную любовь и верность. В Его присутствии мы находим утешение, силу и уверенность в том, что Он ведет нас к прорывам и благословениям, которые нас ждут. Пусть наше сердце наполнится хвалой и благодарностью, когда мы отправляемся в это путешествие, зная, что Бог верен завершить добрую работу, которую Он начал в нас. Давайте доверять Его божественному плану, ибо Его рука на нашей жизни, и никто не может взять на себя ответственность за то, что Он сделает через нас. Горизонт перед вами сияет яркими днями для вас и вашей семьи. Темные дни финансовых проблем, эмоциональных потрясений, физических проблем и профессиональных неудач подходят к концу. С непоколебимой верой напишите «Иисус, Господь», чтобы подтвердить свою веру. Ваша выносливость в самый трудный сезон вашей жизни не осталась незамеченной. Благодаря вашей стойкой вере Бог обильно благословит вас, безмерно благоволит вам и принесет исцеление вашей утомленной душе. Напишите 222 минуты и сохраняйте веру в то, что чудеса происходят. Возлюбленные дети, услышьте голос вашего Небесного Отца. Он приглашает к вечной жизни во Христе Иисусе, жизни, наполненной радостью, миром и любовью. Возьмите Его за руку, и Он проведет вас через любую бурю. Будьте спокойны, зная, что Он – Бог. Доверьтесь Его божественному плану для вашей жизни и верьте, что все будет развиваться так, как должно. Напишите 555 минут, доверяя неизменному Божьему плану. Приготовьтесь к волне изобилия. Чудеса вливаются в вашу жизнь. Вы неудержимы. Вы возноситесь умственно, физически, духовно, эмоционально и финансово.
Вы вступили в новый этап, где вас ждет процветание, изобилие, хорошее здоровье и отдых.